Привет! Сегодня я расскажу вам про телефон Fly ST300. На самом деле я достаточно долго думал, что же вам про него рассказать, потому что телефон достаточно простой. И сказать про него можно только, в принципе, это. Это бюджетная рас раскладушка от Fly, цена менее 2500 рублей. Этот телефон, вот он, как вот он выглядит со всех сторон телефон этот создан для того чтобы звонить то есть в нем на самом деле есть все что можно вы можете и звонить и писать сообщения и выходить в интернет и снимать видео фото слушать музыку радио но с другой стороны это все реализовано так что Сразу ясно, что основная функция его это именно звонки. Потому что музыка здесь достаточно тихая. Сейчас я вам это продемонстрирую. Вот так вот выглядит звук. Здесь плохо видно, к сожалению. Звук вот такой вот. Вот, это максимальная громкость, соответственно, в наушниках даже вы не сможете слушать музыку в метро. То есть, в принципе, ясно, что наличие всех дополнительных функций в этом телефоне, это скорее дань времени, потому что сейчас уже не производят мобильников без камер практически, без аудиоплеев и так далее. Из каких-то фишек здесь э, традиционно две флаевские фишки. Это возможность заряжать мобильный от компьютера через USB. Вот сейчас я продемонстрирую, как это делается. Так, где USB вот он. Как вы можете видеть, индикатор батареи показывает, что идет, идет, зарядка. То есть это очень удобно для тех, кто периодически зарядку дома забывает. Вот. И вторая фишка это возможность использовать мобильный как веб-камеру. К сожалению, я не могу вам это показать, но на компьютере вот, если бы сейчас вы могли видеть экран, вы бы увидели всплыло окошко с веб-камеры. Вот. Сейчас отключу. Это телефон очень простой. Батарейки хватает в среднем на 2 суток при разговоре по в день. Там 10, 20, 30 смс-ок. Он действительно очень красивый, очень удобный э -э, поверхность клавиш вот этих вот основных функциональных э -э, реприста джойстик выполнен в виде диска это очень красиво такой вот маленький в руке он лежит очень удобно, несмотря на его угловатость, кажущуюся, на самом деле, достаточно ровно везде. Вот как-то так. И, в принципе, сказать про него можно только одно, то что с задачей создать бюджетную раскладушку Fly справился на отлично бюджетных телефонов разных марок действительно очень много а вот бюджетных раскладушек достаточно мало так что в принципе все Кстати, коробочка выглядит вот так вот, такая вот маленькая, и в ней есть наушники, зарядка вот такая, с USB-разъемом. Вот он, его можете видеть. Ну и дальше там. Талон. Талоны, гра... гарантийные инструкции и так далее. В принципе, я думаю, что это все.